И в чем же тут дело, можно подумать, что кролик так ритмично настукивает мелодию. Дело в том, что стуча задними лапами, они предупреждают остальных об опасности. И даже если кролик находится в одиночестве, он все равно будет так делать, потому что у них это заложено на генетическом уровне. Ну вот, собственно, и виновник этого барабанчика. У кроликов хороший нюх, поэтому они могут учуять врага или опасность за большое расстояние. И слух тоже у них хороший. Они слышат вот такой стук, они слышат очень далеко. Поэтому они так и топают. Красавцы. Друзья, не забываем подписаться на канал и оставить комментарий. Это важно.